добрый день. Сегодня я рад вас приветствовать в славном городе Змееве Харьковской области. Сейчас я нахожусь в пойме реки Мжа, которая разделяет Змеев на две части – вот оттуда я приехал. Там находится железнодорожный вокзал Змеева. Куда я приехал на электричке из Харькова, чтобы сэкономить силы на поездку по окрестностям Змеева. А вот туда, в историческую часть Змеева, сейчас поеду. Там находится... Свято-Троицкий храм. Я нахожусь в центре Змеева на центральной площади, возле парка. Здесь некогда стоял вождь мирового пролетариата Ульянов Ленин. Вот это центральная площадь. Цветут каштаны, цветут, цветет сирень. Сейчас я иду к мемориалу погибшим во Второй мировой войне жителям Змеева и воинам Красной Армии, которые освобождали этот город. Я нахожусь у мемориала погибшим бойцам Красной Армии и местных жителей Змеева во время Второй мировой войны. Вот Стелла у вечного огня. Вот этот Свято-Троицкий храм. В городе Змееве бережно хранится память коммунистических и комсомольских вожаков, погибших 20-е годы 20 -го века. Комсомольские вожаки, партийные лидеры. А это, а вот это человек, которого действительно надо помянуть. Погиб в 44 году, 24 декабря. А вот это мемориал полизаключенным Погиб... убитыми Деникинцами. Сейчас я нахожусь у могилы Героя Советского Союза, гвардии полковника Слюсаренко. Судя по танку, который расположен у основания памятника танкиста. Вот судя по всему, на этом месте и был заложен город Змеев потому что это самое высокое место расположено в центре змеева раньше здесь был парк когда в детстве меня сюда привозил мой двоюродный брат с которым мы ездили на рыбалку на северский донец здесь даже с автостанции просматривалось колесо обозрения. Но ну, а вот то, что осталось от никогда бывшего при Союзе парка развлечений местного. Обойдя Свято-Троицкий храм, я опять вернулся к мемориалу Центральному парку Змеева. Сейчас еще хочу пройти к стелле, на которой выбиты барельефы героев Советского Союза, родившихся на Змеевщине. Вот это Шемигон Алексей Родионович, мой троюродный дядька. А это остальные герои которые жили и ушли на войну. Из этого города и его окрестностей. Алексей Родионович Шемигон под городами Ясы в Румынии во время проведения Яско-Кишиневской операции совершил подвиг когда считалось александра матросова закрыл своей грудью амбразуру вражеского дзота, который своим огнем не давал продвигаться подразделение моего родственника. Вот такая вот история. Также могила Алексея Шамигуна находится в селе Соколова возле мемориала чешским солдатам, которые приняли свой первый бой В начале марта 43 -го года у села Соколова и остановили наступление танковой дивизии СС на Харьков. Но ну, почти все полегли. Я нахожусь на вершине Змеевых валов. Хотел проехать, чтобы снять панораму пойма сверского донца, но ну вот попал к таким вот коттеджам, которые выстроены в самом козырном месте, на самой верхушке, откуда действительно открывается хорошая панорама. Как мне сказали местные, тут дача кого-то из родственников Добкина или самого Добкина. Ну вот слуги народа, которые ратуют на благе народа себе благо сами берут в самых лучших самых живописных местах строят дачи нахожусь на краине змеева там где крайние дома города стоят на змеевых валах. Вот такая вот небольшая панорамка поймы Донца. Самому даже интересно увидеть, где же я проезжал в свое время по тому берегу, какая там местность сверху. Вот такие вот тут яры, которые по моему пути будут попадаться еще еще и более глубокие